Всем привет, мои дорогие! Приветствую всех на своем канале. Меня зовут Астарта Сантия, и мы сегодня делаем расклад. Посмотрим, какие нас ожидают перемены этой весной. Перед вами сегодня 3 разных колоды Ленорман. У меня наконец появились колоды одинакового формата. Я решила сегодня сделать расклад на этих колодах. Итак, первый вариант это Ленорман Телема, второй вариант это Ленорман Феи и третий вариант языческая Ленорман. В этом раскладе мы посмотрим перемены в личной жизни, перемены в работе, в финансах, ну и вообще посмотрим ваш сигнификатор, как вы себя будете ощущать в этот весенний период. И я сделаю, скорее всего, посмотрю, как покажут карты, градацию там для тех, кто ищет работу, не ищет работу, для тех, кто одинокий, либо в паре. В общем, смотреть буду по тому, как и что нам карты покажут. Итак, что от вас нужно? Сосредоточиться, подумать. Здесь нам поможет только лишь интуиция. И выбрать свою колоду Ленорман. Спросить, какие перемены на пороге этой весной, какие перемены ждут меня этой весной. И пока вы выбираете, я вам напомню, что, как обычно, все новиночки будут под видео в инфоблоке. Все ссылочки на последние новинки. Также ссылочка на прогнозы по знакам зодиака и на мой второй канал. И хочу сказать, что если у кого-то есть желание, то личная консультация тоже вполне возможна. Все мои координаты в описании к этому видео в инфоблоке тоже имеются. В общем, выбирайте свой вариант. Я перехожу к первому. Первый это у нас Ленорман Телема. Ну что, какие перемены на пороге для всех тех, кто выбрал вариант номер 1. И сигнификатор периода у вас вышла карта Лилии. В принципе, весна должна быть прекрасной, весна должна быть такой вот ароматной. Вы должны заниматься, в принципе, точнее, период вам будет благоволить, чтобы вы занимались собой, своей красотой, своим внешним видом. Также здесь, в принципе, идет такое развитие. В общем-то, такой должен быть легкий, прекрасный, радостный период, полный внимания к вам, полный каких-то комплиментов, каких-то бонусов, подарков и развития, роста такого достаточно благородного, дорогого роста, в том смысле, что вы будете развиваться и внутри, и снаружи будете за своей внешностью, за вообще своим внешним своим каким-то миром, окружением вы будете смотреть, следить и улучшать вообще обстановку вокруг вас. И, скорее всего, и выбирать людей, которые вас окружают, вы тоже будете. Отфильтруйте людей вокруг вас. Сигнификатор вообще весеннего периода у нас выпала тоже прекрасная карта. Карта дерева, которая обещает нам рост, которая обещает нам развитие, которая обещает нам такое укоренение. То есть, если вы там как-то что-то вас беспокоило, или было какое-то подвешенное состояние, или вы неуверенно стояли на ногах, то весна должна вам дать эту уверенность, должна дать вам рост, должна дать вам устойчивость. Вы уже где-то пустите корни, да, грубо говоря, и обретете такую некую стабильность. Стабильность, которая будет вам давать дальнейшую возможность расти, развиваться, в принципе, вообще во всех сферах вашей жизни. Какие ждут перемены в работе? Давайте сначала посмотрим для всех тех, кто работу ищет. Вот здесь я думаю, что в принципе вы за весенний период эту работу найдете. И работа вас будет вполне себе устраивать. Работа будет стабильная, работа будет долгосрочная, долговременная. Но, дорогие мои, придется потрудиться, поискать, шерстить, скорее всего, я не знаю, какие-то издания, может быть, газеты, хотя давно люди этого не делают, да, какие-то сайты, какие-то соцсети. В общем, сейчас работа может подвернуться вообще нежданно-негаданно, там, где вы вообще не ждали, она может к вам прийти сама, либо вы, штудируя
разные издания. Вот у нас карта книга, да, вышла. Причем здесь карта книга, она с лупой, и книг множество. Это на Ленорман дилемма. Она обещает нам и советует нам много работать, упорно работать, усердно работать, так вот, чтобы обрести то, что мы желаем, то, что мы хотим. Для всех тех, кто уже работает, то здесь, смотрите, может появиться у вас какой-то новый проект, или у вас увеличатся ваши обязанности. То есть здесь изучение чего-то нового, будете что-то изучать, тоже студировать, постигать какие-то новые грани, может быть, своей профессии. И работа, в принципе, будет стабильная, работы будет много. Где-то может быть усталость, но в общем и целом эта сфера жизни вас должна радовать, приносить вам некое удовольствие. Все-таки у нас выпала такая прекрасная, красивая карта сердца. Так что, дорогие мои единички, с работой у вас, в принципе, должно быть все нормально. Далее, пункт у нас финансы. Как сложатся у вас дела с деньгами, с финансами? Вот, по крайней мере, начало и середина периода с деньгами должно быть очень даже хорошо. Вот март, апрель, середина апреля, а здесь финансы, они будут расти, они будут, даже если не расти, то здесь возможен какой-то бонус, может быть, на работе, может быть какая-то премия, либо сверх чего-то вы получите. В общем, здесь с финансами, в принципе, должно быть стабильно и довольно хорошо. У нас карта рыба, самая денежная карта в колодах Ленорман, и выпала у нас в сфере финансов. А дальше, смотрите, у нас идет карта собака и карта гроб. Вот ближе к концу периода, середина ближе к концу, тут может быть какая-то некая трансформация. Но к чему эта трансформация приведет, мы пока не видим. Это мы увидим уже, когда будем смотреть прогноз, делать прогноз на лето. Но в принципе здесь, так как я думаю, что работа у вас будет, здесь будет стабильная зарплата, но здесь могут появиться некие резкие, неожиданные для вас перемены. Опять же, в какую сторону эти перемены будут, мы пока не видим. Но они будут. Давайте надеяться на то, что перемены будут в лучшую сторону. И, в принципе, собачка нам говорит о том, что вам даже могут денежки в апреле приносить. Может быть, ваш супруг или там ваш любимый мужчина, может быть, друзья, какие-то родственники, может быть, просто вы неожиданно что-то выиграете, и такое тоже в жизни случается и может быть. В общем, тут, опять же, с финансами могут вот такие бонусы вам упасть. В принципе, период должен быть хороший. Вот здесь, если у вас будет очень хорошо в начале периода, то просто карты нам советуют подстелить себе соломинку, потому что мы уже видим в марте некую трансформацию. И если здесь трансформация может быть в негативную сторону, да, там, я не знаю, может быть, будут у вас какие-то неожиданные траты, то здесь вы можете подстелить, дорогие мои, соломинку. Далее, прогноз перемены в любви. Для всех тех, кто одинок. Давайте посмотрим. Вот здесь карты нам показывают, что вполне себе могут быть перемены, и весной вы можете встретить, либо, по крайней мере, познакомиться и начать довольно-таки тесно, активно общаться с неким мужчиной. Причем мужчина может быть приезжий, мужчина может быть, я не знаю, жить в другом городе, и вы будете вот с ним общаться в соцсетях, в мессенджерах, перезваниваться, переговариваться, в общем, по скайпу, вот где угодно. Мужчина, и, скорее всего, вот все это общение, оно будет достаточно стабильным, достаточно таким вот. Вот у нас карта башня, да, она такая прям массивная, стабильная, которую не сдвинуть, не сломать. Итак, и ваше общение, оно весной может развиваться, но такими очень медленно и семимильными шагами, но оно будет куда-то расти, и общение будет довольно-таки активное, дорогие мои. Это для всех тех, кто одинок сейчас и кто в поиске.
Для всех тех, кто находится в партнерстве, здесь партнерство, оно так и будет, оно станет более стабильным, оно как-то укрепится, оно как-то вот, не знаю, закрепится, будет таким вот где-то даже нерушимым. И будете много, конечно, в паре, в партнерстве общаться, что-то обговаривать, может быть, какие-то документы, связанные с какими-то структурами, там, я не знаю, социальными вещами. Может быть, будете что-то оформлять, может быть, будет ипотека, может быть, что-то связанное, я не знаю, с какими-нибудь паспортами, загранпоездками. Вот тут, в общем, какое-то оформление, ну, в общем-то, по этой триаде похоже, что вы можете какие-то визы оформлять с вашим партнером и улететь куда-то весной, либо планировать свой отпуск на лето и постоянно посещать некое казенное заведение, да, грубо говоря, чтобы свои планы осуществить. Ну и тут перемены, они вполне могут быть, и отношения будут такие довольно-таки семейные, да, у нас аисты, у нас в гнезде, парочка, и отношения такие довольно-таки гармоничные. Для тех, кто в кризисе, да, то тут вполне могут быть изменения, но опять же, тут перемены, ну, общение, вот сказать, что оно выйдет из кризиса весной, я сказать не могу. Да, будут какие-то перемены, будут какие-то подвижки в отношениях, но также будете общаться, только перезваниваться, может быть, там как-то реденько, но не более. И для тех, кто в кризисе, тут карты нам намекают еще и на то, что вполне могут быть перемены в сторону того, что может появиться в вашей жизни некий новый человек, новый мужчина, с которым вы просто начнете пока что общаться в соцсетях и в мессенджерах. Вот для тех, кто в кризисе, может быть и такое. И теперь я вытянула на каждый месяц весны просто прогноз общий. Итак, как у вас сложится март месяц? Карта Лиса, карта Бланка мужчины и карта Дом. Вот здесь карта Бланка мужчины, она нам говорит о вашем партнере. Если у кого партнера нет, то он вполне может появиться. Но здесь такие отношения довольно-таки прагматичные. Отношения, в которых тут лиса, как и в классике, она поймала свою добычу, да, птицу. Отношения могут быть, знаете, такими прагматичными и расчетливыми в том плане, что вы будете каждое свое действие, каждое свое слово продумывать, просчитывать наперед, каждый свой шаг и смотреть, да, продумывать, какой результат вы от этого получите. Ну и мужчина тоже вполне себе может так себя вести. И март, он вас будет вот немного ограничивать. Вот тут, скорее всего, нужно будет вам, дорогие мои единички, опять же, разрабатывать некие планы, некие стратегии для дальнейшего развития, для дальнейших каких-то ваших предприятий. И в этом вполне себе, если это не партнер, то вполне себе вам может помочь некий мужчина в вашем окружении. Довольно-таки такой, опять же, прагматичный, расчетливый мужчина, продуманный, очень грамотный мужчина с таким вот острым умом, который вам может помочь в реализации ваших неких задумок. Как сложится ваш апрель? Карта Змея, ваша карта Бланка и карта Ребенок. Вот тут такая некая гибкость с вашей стороны, опять же, мудрость, ум, изворотливость. Вот тут, скорее всего, если вот здесь вы планировали, и вам в этом кто-то помогал, близкий человек из вашего окружения, то вот здесь вы вполне в апреле можете начать реализовывать свои задумки. У нас карта Ребенок намекает на то, что может начаться некий новый этап или начнется какое-то некое ваше новое предприятие, которое вы задумывали ранее. И вот здесь тоже вам нужно будет прилагать весь свой ум, весь свой опыт, чтобы что-то начать, что-то предпринять. И все-таки у нас и лиса, и змея еще могут намекать на людей в вашем окружении, ну, неприятных или людей, сплетников, которые, ну, таких негативных. Не хочу говорить, чтобы не закладывать программу, да,
на весну. Просто имейте в виду, просто будьте немного осторожны и осмотрительны. Дальше, как у вас сложится май месяц? У нас тут карта коса, карта развилка и карта клевер. Клевер вообще очень красивая карта, прям я в восторге. Не во всех колодах клевер прям такой красивый, как здесь. Май вам принесет уже некие плоды, некий заработок уже, который вы вполне себе заработали, который позволит вам делать выбор, выбирать, видимо, куда двигаться дальше. Там, я не знаю, это могут быть и поездки, это могут быть и какие-то покупки, это могут быть просто выбор между каким-то новым этапом, куда вам дальше двигаться, в каком новом направлении вам лучше развиваться. И все, какой бы выбор вы ни сделали, что бы вы ни решили, он будет для вас удачным, он будет для вас нужным и положительным в тот момент, вот в мае. В общем и целом прогноз для вас, милые мои единички, на весну очень даже такой позитивный. Не без труда, конечно, не без приложения каких-то усилий и ваших знаний и ума, но, как говорится, без труда не выловишь и рыбку из пруда. Вот такой у нас вышел вариант номер 1 на весну. Я вас всех поздравляю с наступающим 8 марта. Дорогие мои дамы, желаю вам всего самого наилучшего. Будьте прекрасны, будьте здоровы, будьте любимы. Пусть ваша жизнь будет гармоничной, сытой, такой богатой. И, конечно, чтобы рядом был близкий человек, который вам нужен. Это была Астарта Сантия. Я вам желаю, точнее уже пожелала, пусть так и будет. Всех благодарю, что были со мной. Опять же, если нужна частная консультация, обращайтесь. Все мои контакты в описании в инфоблоге. И, как обычно, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал. Я с вами прощаюсь, прихожу к двоечкам. Двоечки, дорогие, смотрим вас и какие перемены на пороге этой весны. И сигнификатор периода, карта Сад. В принципе, весна вам обещает и будет вам благоволить всему, чего вы только не захотите. То есть она в этот период для вас открыт. Если вы будете какие-то прилагать усилия, если вы будете там посещать или договариваться с людьми, которыми вам нужны, если вы будете посещать те места, которые вам необходимы, если не будете лениться, а просто лишь праздно проводить весенний период, то в принципе весна для вас открыта. Закладывайте фундамент и потом будете получать свои плоды. Сигнификатор ваш, дорогие мои. Выпала карта бланка мужская. Ну, во-первых, конечно же, весь этот период весенний вы будете смотреть на все ваши затеи, на все ваши предприятия сквозь призму либо вашего партнера, либо мужчину вам близкого, это может быть отец, это может быть брат, это может быть какой-то опекун, либо вы весь весенний период просто ко всем вашим делам, ко всем вашим предприятиям будете подходить с мужской точки зрения. То есть очень прагматично, очень трезво, очень расчетливо. Вот такие вы у нас, дорогие мои двоечки, будете этой весной. Итак, какие переменные ждут в работе? Давайте сначала посмотрим для всех тех, кто работу ищет. Вот здесь у вас, дорогие мои, весна обещает вам найти, отыскать то место работы, которое вам, в принципе, нужно, и которое вас будет устраивать, и которое будет, знаете, таким достаточно долговременным и долгосрочным местом вашей работы. У нас выпала карта ребенок, карта лилии и карта крест. То есть весна для тех, кто ищет работу, она вам эту работу даст. Главное, ищите. Как я уже и сказала, да, судя по сигнификатору периода, главное действовать. Главное не сидеть на месте, а именно тут должна быть некая такая динамика. Для всех тех, кто уже работает, тут тоже карты нам намекают на то, что вполне может быть, что весенний период даст вам возможность неких перемен в работе. Либо вас повысит, либо вы будете заниматься каким-то
новым для вас направлением. Либо здесь у вас просто увеличатся ваши должностные инструкции, ваши полномочия увеличатся. Вас, знаете, люди зауважают, разглядят в вас специалиста, такого грамотного, ответственного специалиста, в общем, человека, который может работать и может приносить результат. Причем это будет однозначно, потому что мы видим все-таки у нас карта крест, которая нам несет такую некую, я бы сказала, некую судьбоносность в том, да, что вас однозначно ждет повышение. Далее, для всех тех, прошу прощения, далее у нас пункт про финансы. Как будут складываться финансы, дела с финансами у вас в весенний период? Карта всадник, карта метла и карта корабль. Вы знаете, в принципе, да, заработок будет. У кого постоянный заработок, конечно, вы его будете получать, но карта нам намекает на то, что в принципе к концу периода, где-то в мае, у вас вполне может появиться возможность этот заработок увеличить. Тут появляется динамика в росте вашего денежного канала. Да, вот здесь тоже динамика есть, но апрель будет каким-то таким месяцем проблемным, и тут могут быть какие-то барьеры. У нас тут карта метла выпала на середину периода, что говорит нам о том, что апрель будет нелегким в плане финансов, но в принципе и март, и апрель, да и начало, и конец периода вам обещают прибыль, вам обещают движение и некое такое расширение денежного вашего канала. То есть в марте, смотрите, уже вот-вот что-то может быть. Хотя тут карты могут нам показать и некие бонусы, подарки, которые вы уже вот-вот получите в связи с, например, с майскими праздниками, с мартовскими праздниками, прошу прощения. Вот тут могут быть какие-то бонусы, подарки, прям вот-вот, которые вы получите. Апрель, такой месяц, немного проседают у нас финансы, а май нам уже говорит карта корабль о некой динамике и уже о такой динамичной работе вашего денежного канала и о некой прибыли. Либо тут вы уже заложите некий такой фундамент, да, будете работать наперед, на развитие, на получение в дальнейшем денег и увеличение финансового потока. Далее, как будет развиваться личная жизнь? Вот тут тоже у меня градация. Посмотрим для всех тех, кто одинок, будет ли у вас новое знакомство. Вот смотрите, в принципе, такая возможность у вас будет, но карта нам говорит о том, что вы, дорогие мои двоечки, можете эту возможность пройти, либо просмотреть и упустить. Вы как-то закрыты от новых знакомств, что-то вам мешает. У нас выпала карта книга, она у нас закрыта, еще и замок у нас тут закрытый, да. Потом у нас карта кольцо, которая намекает нам о том, что такая возможность будет. И дальше карта луна, опять это некая такая туманность, неопределенность, такое подвешенное состояние. Мы еще видим, да, что эта фея, она сидит на ветке дерева, то есть она, грубо говоря, она подвешена, да. И тут, дорогие мои, вот для тех, кто одинок, обратите внимание, может быть, поработайте над собой, чтобы исправить эту ситуацию. Все-таки мы смотрим, да, онлайн-расклады, чтобы подстелить себе соломинку и как-то, может быть, вектор своего поведения изменить, чтобы получить положительный результат. Вот тут у нас карты намекают на то, что вы сами можете упустить этот момент. Далее, для всех тех, кто в паре, у кого есть уже отношения, как будут развиваться они этой весной. Но смотрите, здесь тоже, в принципе, особого развития в вашем партнерстве я здесь тоже не вижу. Тут единственное, что вы можете, это продолжать друг друга изучать, постигать какие-то грани своего партнера, и партнер будет ваши некие грани постигать, но все равно заканчивает у нас триаду карта Луна. Да, опять же, тут некая туманность, некая подвешенность, то есть не до конца вы друг друга изучите и нет ясности в отношениях. Вот тут, скорее всего, некое такое хождение по кругу в отношениях, особой динамики, особого развития тут нам карты, увы, не обещают.
Так что здесь тоже, дорогие мои, обратите внимание. Но все-таки у нас карта Кольцо и карта Луна, они рядышком. И здесь, знаете, что такое тоненькая линия, и есть такой намек на то, что вы, мои дорогие дамы, можете вот как-то, может быть, просто будете уставшие, может быть, это будет для вас такой морально тяжелый период. Вы можете тоже немного закрыться и как-то немного отгородиться от мужчины. Он-то может как-то проявлять себя там какими-то комплиментами, подарками, а вы вот можете как-то немного все-таки выстроить некий барьер. Вот тут тоже обратите внимание. Для всех тех, кто в кризисе, в таких тяжелых запущенных отношениях, вот тут, увы, так все и останется, потому что партнеры не идут навстречу друг другу, они друг от друга отвернуты, они друг от друга закрыты, тут хождение по кругу, некий такой день сурка, отношения также будут подвешены, отношения также будут закрытые, туманные, непонятные, неясные, в общем, как есть, так и будет в этот весенний период. И посмотрела я общий прогноз по месяцам, как будет складываться ваша весна, прогноз на март. Карта Дом, карта Собака и карта Рыбы. Вот здесь вполне можете вы получить некую помощь, некую поддержку от своих близких людей, от друзей, от коллег, но близких в финансах, финансовых неких вопросов можете получить от них страховку, поддержку, да. Также, в принципе, месяц он довольно-таки гармоничный, он довольно-таки такой, грубо говоря, семейный, да, когда вы будете проводить большую часть периода с друзьями, с коллегами, с семьей, с родственниками. Такое некое погружение именно гармоничное, приятное, теплое общение с вашими близкими людьми. И также тут вполне могут быть финансы, я уже и сказала, да. И смотрите, тут еще март может быть для некоторых из вас проиграется, что вы будете четко показывать свои границы вашим близким, да и вообще всем в вашем окружении. Близко вы подпускать людей к себе не будете. У вас тут такой, может быть, март неким таким периодом, когда вам захочется большую часть времени побыть где-то внутри, внутри себя, да, в каком-то своем внутреннем мирке. И так вот, это у некоторых может проиграться. Далее для всех, прошу прощения, апрель. Как сложится апрель, дорогие мои двоечки? У нас тут карта звезды, карта клевер и карта горы. Вот тут могут быть какие-то череда мелких событий, довольно-таки позитивных для вас событий, но сильно в вашей жизни незначимых. То есть, да, они будут позитивными, но не более. Также здесь, если занимаетесь эзотерикой, если занимаетесь какими-то магическими практиками, то здесь вполне можете заниматься этими самыми практиками на расширение вообще во многих областях, там расширение денежного канала, канала отношений, можете работать на открытие дорог, в общем, увлечения. И апрель все равно, в апреле будут какие-то барьеры, какие-то препятствия, которые вам придется преодолевать, которые вам придется обходить. Вот нахрапом их не возьмешь, здесь нужно все продумать, тут нужна некая такая легкость, тут заморачиваться не стоит, как-то вот углубляться, прям так вот, знаете, когда какая-то тяжесть появляется в мыслях, какая-то тяжесть на душе, тогда сразу и атмосфера, и в принципе обстановка, да, в жизни, она тяжеляется, и это сразу кажется, что проблема проблемная. Нет, вот здесь, если вы будете с некой такой легкостью относиться, с неким таким задором, с позитивом, то вполне эти препятствия, барьеры сможете обойти, как-то исхитриться, быть более гибкой, да, и все эти барьеры вы преодолеете. Все зависит от вас.
И опять же тут будете строить планы и надеяться на что-то большее, на что-то лучшее. Прям какие-то планы, стратегии можете разрабатывать на дальнейшие ваши периоды. И конец периода у нас май, выпала ваша карта бланка, карта мыши и карта ключ. Ну, во-первых, май весь будет зависеть от вас, как вы будете себя вести, как вы будете себя транслировать, так и май вы проведете. Если будете на позитиве, то, в принципе, месяц может сложиться удачно. Тут могут быть какие-то эти вот по мышкам, могут быть какие-то мелкие неприятности, которые придется решать, да, могут быть даже неожиданные мелкие неприятности, но если вы включите свое обаяние, свой ум, свою грацию, свою легкость, да, свой какой-то опыт, то вполне себе вы все это решите, потому что дальше у нас идет карта якорь, которая говорит нам о том, что в принципе, период должен быть достаточно стабильным и много будет работы. Много будет работы, если работа над собой и работа в прямом смысле слова, да, ваша. В принципе, тут будет результат тоже. Но и какие-то мелкие неприятности вполне могут быть. Обратите внимание. И также нам мышки еще говорят о таком вот каком-то общении, часто показывают, ну, такое достаточно легкое и пустое общение с разными людьми в вашем окружении. Это вполне могут быть какие-то сплетни, разговоры, пересуды, связанные и с работой. Ну, либо ваши какие-то приятели, коллеги, тоже не близкие к вам люди, тоже тут могут быть какие-то разговоры, пересуды, сплетни. Вот такой у нас вышел вариант номер 2. Дорогие мои, я вас всех поздравляю с наступающим 8 марта и желаю вам, конечно, радости, красоты, улыбок, гармонии. Пусть ваша жизнь будет прекрасна, гармонична, легка, наполнена любовью и благополучием. Это была Астарта Сантия. Всех благодарю, что были со мной. Если нужна, опять-таки, частная консультация, все мои контакты в описании, в инфоблоке. Прошу, обратите внимание, если кому-то нужно. И, как обычно, пожалуйста, ставьте лайки, пишите комментарии и подписывайтесь на мой канал. С вами прощаюсь и перехожу к варианту номер 3. Так, троечки. Весна. Какие перемены на пороге? И сигнификатор периода. Карта коса. Ну что, весна даст вам возможность уже получать плоды своей деятельности, которую вы начали ранее. Те семечки, которые вы посадили зимой, либо осенью, весна даст вам возможность уже получить некий результат. Будь то конечный результат, будь то промежуточный результат, но какие-то итоги весной вы подведете в любом случае. Сигнификатор ваш, карта всадника. Здесь, конечно, динамика, здесь постоянное движение, могут быть какие-то мелкие и не очень поездки, какие-то передвижения, развитие. В общем, движение вперед и только вперед. Вы нацелены на результат, вы нацелены на работу, на движение. Далее, как будут обстоять дела с работой? Сначала посмотрим для всех тех, кто работу ищет. Карта аисты, карта птицы, карта луна. Вот здесь вполне может быть, весна даст вам возможность эту работу найти. По крайней мере, ходить на собеседование, искать работу весной вы будете, и причем активно строить какие-то планы, проходить какие-то собеседования, тут переговоры, разговоры. И знаете, иногда бывает такая работа, на которую устроиться, вот, ну вот пришел, да, какое-то собеседование, может быть пару собеседований, потом может быть разговор, переговоры с каким-нибудь начальником, директором. Но иногда бывает так, что на работу можно устраиваться и по полгода, и по 7 месяцев. У нас, например, в такие структуры военные, там ты проходишь кучу медобследований, ты проходишь какие-то и психические, и психологические какие-то тесты, потом ты ждешь, когда тебя назначат, ну, в общем, потом где-то обучаешься, проходишь стажировку, и все это занимает просто
от 3 до 7 месяцев. Вот у вас вполне может быть и такой вариант, что у вас будет какое-то место работы, чтобы устроиться уже точно, конкретно, ясно и четко, да, вам понадобится время. И весной вы за это время можете просто не уложиться. С одной стороны. А с другой стороны, весна вам даст однозначно какое-либо место работы, то есть тот период поиска работы, он завершится. У нас последняя карта Луна, тут у нас такое полнолуние, достаточно такое красивое, полная Луна, завершение некого цикла. То есть карта нам намекает на то, что в принципе вы весной вполне себе эту работу найдете. Как будут обстоять дела у всех тех, кто уже работает? Тут опять же какие-то перемены. У нас карта Аисты. Может быть какое-то повышение, может быть расширение полномочий. Может быть у вас штат вашего отдела, если вы где-то там начальник, то он увеличится, расширится. У нас карта птицы все-таки, да. В общем, весна даст вам возможность расти, развиваться, и некий период, может быть какой-то большой проект, который вы вели, который вы курировали, какой-нибудь надзор за объектом, который вы вели на протяжении там уже достаточно длинного отрезка времени, он весной может завершиться. И завершится он вполне удачно. Далее, как будут обстоять дела с финансами? Это для всех. Карта Крест, карта Гроб и карта Башня. Но вот здесь довольно-таки тяжелые карты, тяжелые отряда. Я тут не вижу особых денег, не вижу я здесь особой прибыли. И причем весь период, все 3 месяца, довольно-таки нелегкое положение с финансами. Прибыли я тут не вижу, какого-то притока я здесь не вижу. Единственное, что тут ближе к концу периода может просто быть такая некая стабильность с финансовым потоком. Может быть, будет какой-то стабильный заработок, и то я не вижу, чтобы это были прям какие-то огромные баснословные суммы, либо суммы, которые бы вам хватало на все ваши нужды, желания, мечты и так далее и тому подобное. Нет, такого, увы, здесь я, к сожалению, не вижу. Тут, да, идет такая некая трансформация, какая-то у вас возможность будет, но к чему трансформация приведет, пока непонятно. У нас карта Башня. Все равно эта карта такая, она ограниченная, все-таки она не дает особого роста, она дает такую некую стабильность и неподвижность. И вот тут, увы, с финансами тяжковато, дорогие троечки. Как говорится, какие карты выпали, такие то я вам и пою. Далее, как будут обстоять дела в личной жизни? Сначала расскажу для всех тех, кто одинок. Карта Лиса, карта Медведь и карта Рыбы. Тут вполне возможно появление на горизонте некого сильного, волевого, очень такого мужчина себе на уме. Мужчина может быть при неком положении. Мужчина такой достаточно сильный интуит. Действует чаще всего на инстинктах. Мужчина опытный, мужчина четко знает свои границы, четко показывать и транслировать будет, да, границы допустимого. Но общение тут будет строиться достаточно так продуманно и прагматично. Это мужчина непростой, он просто вот легкого общения здесь не ждите. Вот здесь нужно будет применять опыт, применять какие-то свои знания в отношениях, да, чтобы вести диалоги, чтобы быть вообще с таким человеком, с достаточно сильным и человеком себе на уме. То есть он, знаете, этот человек привык, чтобы отношения строились так, как хочет он. Этот человек будет требовать к себе внимания. Этот человек будет требовать постоянно, чтобы вы где-то были рядом. И то есть вот как он сказал, так и будет, и баста. Я мужчина, и я так хочу. Вот есть такие, да, жесткие, требовательные, бескомпромиссные мужчины. Вот тут вполне себе такой может быть. То есть его внутренний дух, да, вот как даже показано на этой карте, он может быть настолько силен, что мужчина просто будет требовать, чтобы отношения складывались только так, как он хочет, так, как он видит и так, как он уже привык.
Причем, дорогие дамы, вполне возможно, что вы согласитесь на такое положение и в эти отношения погрузитесь и будете вот такой хитрой лисой и пытаться, по крайней мере, выполнять все его прихоти, все его требования и отношения строить так, как привык мужчина. Тут вполне такое может быть. Но все-таки у нас и лиса, и рыбы по результату для некоторых может проиграться так, что вы вполне можете просто ему сказать извини, либо перестать просто общаться и как-то, ну, говоря сленгом, просто слиться с такого общения. Далее. Для всех тех, кто уже в партнерстве, в отношениях. Тут отношения будут складываться так достаточно прагматично. Отношения будут складываться и рассматриваться через призму, скорее всего, каких-то финансов, каких-то материальных вопросов, может быть, затруднения, может быть, даже и успехов. Здесь, конечно, вести отношения будет мужчина. Все-таки у нас карта медведь. Он будет защищать, он будет ограждать, он будет подставлять спину с одной стороны, но с другой стороны он также будет и требовать к себе внимания, требовать к себе заботы. И опять же, да, тут мужчина четко будет показывать границы, за которые вам можно и нельзя заходить. Тут такой расчет, прагматизм и где-то даже стратегия с его стороны. Ну и отношения такие, знаете, погруженность в отношения, то есть они достаточно такие уже стабильные, уже достаточно такие крепкие отношения и будут в том же русле идти и развиваться. И опять же тут финансы, материальная сторона вопроса в отношениях, она тоже будет играть немаловажную роль. Отношения для всех тех, у кого сейчас отношения в кризисе. Ну, кто-то будет тянуть одеяло на себя и не учитывать вообще, в принципе, потребности, желания партнера. Тут могут быть проблемы, как я уже и сказала, с финансами, да, во всех вариантах. И опять же, будет тянуть одеяло на себя, причем это будет такой трезвый расчет, прагматизм, стратегия, вот так, как он хочет, и мне как по-другому. Вот я хочу вот так и баста, да, как будет просчитывать каждый свой шаг, каждое свое слово. И, кстати говоря, может даже ограничивать вас в финансах, этот мужчина. Туда, в принципе, могут быть и проблемы, может быть и кризис. И опять же, лиса, у кого кризисные отношения, да, я и сказала, может намекать на наличие некой другой дамы в его жизни. Ну, если у кого-то это так и есть, посмотрите расклад для треугольников на март. Далее, сделала я общие прогнозы по месяцам, как сложится ваш март. Карта собака в данном конкретном случае в этой колоде это волк, карта корабль и карта букет. В принципе, рядом будет близкий человек, который будет поддерживать, который будет подсказывать, который будет вас как-то подталкивать и в то же время будет охранять ваш покой, ваш вот этот вот внутренний мирок, чтобы там все было четко, чтобы там все было спокойно, ладно, гармонично и так далее. В принципе, март месяц даст движение, даст развитие вперед. Какие-то могут быть, в принципе, и победы на поприще, на разных поприщах, да, которыми вы занимаетесь. У нас тут карта букет. И может быть развитие именно вот в работе, такое динамика движения там и там вы можете уже получить некие результаты к концу месяца, довольно такие приятные, какие-то бонусы, подарки, может быть где-то какие-то поощрительные грамоты, ну вот что-то в этом роде. Что это будет какое-то именно материальное поощрение, да, денежки, тут я не вижу, да, и если учитывая пункт про финансы, да, то здесь скорее именно какое-то моральное поощрение. Далее, апрель, как сложится ваш апрель? Карта письмо, карта книга и карта якорь, ну, довольно-таки стабильно. Будете что-то изучать, скорее всего, для большинства из вас апрель это месяц
изучения, может быть, будете повышать квалификацию, может быть, у кого-то сессии, может быть, кто-то начнет проходить какие-то курсы. В общем, здесь однозначно обучение, развитие, рост. И, кстати говоря, у нас все-таки это языческая колода, да, где-то даже магическая колода. И тут вполне возможно, да, у нас и на письме изображены руны. И тут все-таки, да, веканский знак. То вполне может быть, что многие из вас, не знаю, начнут увлекаться эзотерикой, может быть, начнут как-то гадать, может быть, начнут изучать именно какие-то эзотерические практики, предметы. Ну вот, да. И причем здесь это погружение будет довольно-таки глубокое. Это вас увлечет, это вас будет приманивать, заманивать. В общем, все свое свободное время вы можете посвятить этому самому изучению. Тут, конечно, множество контактов, множество каких-то переписок, переговоров, разговоров в социальных сетях, даже вот где-то на форумах или через YouTube-каналы. Можете что-то изучать и постигать. У нас выпала карта якорь. Но и много будет работы. Именно работы разной масти. Кто-то будет заниматься именно работой, кто-то будет заниматься работой, как я уже сказала, над собой, кто-то будет... Но вот здесь однозначно какое-то погружение и развитие. Причем такое достаточно глубокое погружение, профессиональное. И дальше, как сложится ваш май. А вот май, он немного такой непонятный, туманный. Даст вам возможность выбора, даст вам выбирать, но этот выбор будет для вас достаточно тяжелый. Тут могут быть некоторые разногласия, некоторые какие-то размолвки, ссоры, конфликты, недопонимания по метле. Да, и вам придется выбирать, как же вам поступить. Но, скорее всего, в марте вы решение не... Ой, прошу прощения, в мае. Путаюсь. В мае вы решение не примете, потому что она заканчивает ряду. Все-таки карта тучи. Так поближе вам подвину, чтобы вам было видно. Карта тучи и намекает нам на то, что все-таки эта туманность, да, неясность, она в мае она не пройдет. Выбор вы таки не сделаете. Но карта тучи это у нас карта быстротечная. Я думаю, в июне, даже где-то в начале июня, все-таки вы разрешите ту проблему, которая у вас образуется. Она образуется, она все-таки карта метла, липрута, еще и развилка, да. В общем, будет у вас... Вселенная даст вам возможность выбирать, взвешивать, анализировать. Причем это будет такой нелегкий выбор. Вам придется долго думать, долго размышлять, да, решать, какую чашу выбрать и в какую сторону вам двигаться. Вот такой у нас получился расклад для троечек. Я желаю вам всего самого наилучшего и поздравляю вас всех с наступающим 8 марта. Наконец пришла весна. Пусть ваша жизнь будет легкой, прекрасной, солнечной, такой яркой, ароматной, сытой, богатой, благополучной. Будьте здоровы, будьте любимы, берегите, любите, балуйте, радуйте себя, цените себя. Всех благодарю, что были со мной. Если нужна личная консультация, опять же, все мои контакты в инфоблоге, в описании к этому видео, обратите внимание. Можно обратиться на электронную почту, можно написать в директ. И всех благодарю еще раз, что были со мной. И, как обычно, пожалуйста, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Я с вами прощаюсь. До встречи.